Ребята, девушки, все подписчики, приветствую вас всех. Хотел заснять шестой выпуск. В Стратегия в долгую. Публичная стратегия. То, что я говорил, буду снимать. Продолжаю снимать. Получается, вчера докупил салану. скриншоты я вам покажу в видео. Как раз сейчас рынок тоже падает. Сколько? 137 долларов. Сейчас салана. Кому интересно, тоже можете докуплять, усреднять можете. Для вас <coughs> максимально больше иксов будет, когда будете, ну, когда будет рынок вот сейчас падать, и дальше, если будет падать, будете все меньше и меньше покупать, усреднять по цене меньше именно. Тогда, когда рынок пойдет, будет бычка, вы сможете больше заработать иксов. Поэтому желательно на падающем рынке покупать, а на продавать и э, желательно <coughs> делать стратегию чтобы у вас была э, постоянная это постоянство усилий это что значит что там каждый день там или каждый день или каждый месяц ну какая у вас стратегия э, вы на какую-то сумму там покупаете там определенный токен и это делаете систематично и усредняете эту цену э, или еще можно такую стратегию сделать допустим когда если рынок вверх ведет, вы просто эти деньги сберегаете в USDT, сохраняете, USDT там на бирже, на кошельках, а потом, когда уже рынок просаживается, там просадка или падает рынок, медвежка начинается, вы покупаете, потом опять поднялся, вы продали. Ну, короче, смотрите сами, стратегии разные есть, это надо все индивидуально для вас делать. По каждому в разные характеры, в разные цели. Кто-то более, знаете, рискованный, кто-то менее рискованный. У каждого должна быть своя стратегия. И делать так, как вы себя будете чувствовать удобно, комфортно, не напрягаясь. В таком плане вот такая должна быть стратегия. Потому все индивидуально. Если есть какие-то вопросы, пишите в комментариях. Будем с вами общаться, вести диалог. Кому интересно, следите, подписывайтесь на канал. Всем желаю счастья, любви, благополучия, финансовой свободы. И кто, кому интересно, можете записываться э, на курсы по Телеграму, в ТикТоке. Можно записываться на курсы. С вами все пройдем, пропишем. Э, и вы будете меньше терять время, финансов, как это делал я раньше. Все, всем удачи, счастливо.